Всем привет! Вы на канале Линэль. С вами я, Елена Чернявская. Я записала выпуск для тех, кто сталкивался с проблемой храпа. Неважно с какой стороны. Либо сами храпите, либо храпит кто-то из близких, что тоже не очень приятно. А при этом проблема храпа решается обычными упражнениями и некоторыми хитростями, о которых я вам сегодня расскажу. Причем упражнения, которые я вам буду показывать, они уже проверены и принесли замечательный эффект. Звук храпа возникает из-за вибрации глоточных структур, когда по глотке проходит воздух. Поэтому тем, кто столкнулся с проблемой храпа, нужно принимать правильное положение во время сна для того, чтобы не уменьшался просвет глотки и восстанавливать тонус мышечного аппарата языка и нижней челюсти. Именно этим мы и займемся. Но для начала хочу предупредить, если вы столкнулись с этой проблемой, если вы храпите, посмотрите повнимательно, на какой подушке вы спите. Очень хорошо, если вы будете использовать анатомически правильную подушку, которая принимает положение вашей головы, или подкладывать валик под шею, для того, чтобы нигде ничего не пережималось, голова не заваливалась и не уменьшала просвет для правильного, хорошего дыхания. Кроме того, необходимо, чтобы всю ночь в мозг беспрепятственно поступало достаточное количество кислорода, а это значит, что мышцы шеи должны быть свободны, не пережимать сосуды и капилляры. И очень важно обращать внимание на то, чтобы спать в хорошо проветриваемом помещении. Еще советую на ночь 1-2 минуты полоскать горло с таким интенсивным бурлением. Это тоже укрепит мышцы гортани и поставит их в нужное нам положение. Рекомендую практиковать дыхательную гимнастику, например, Стрельниковой. Как это делать? Google вам в помощь. Ну и напоминаю, что курение, алкоголь, сбитый режим сна и отдыха, конечно же, существенно отсрочит эффект от любых упражнений. И, конечно же, ко всему перечисленному выполнять упражнения, которые я вам сейчас покажу, 1-2 раза в день, сколько можете. Но я уверена, что когда вы почувствуете эффект, у вас будет больше мотивации заниматься. Поехали к упражнениям. Высовываем язык максимально на всю длину и тянем его сначала вперед, а потом вверх, до тех пор, пока не почувствуется напряжение мышц глотки. Постараемся задержаться в таком положении на 15-30 секунд. Кладем палец на подбородок для контроля движения. Перемещаем с усилием нижнюю челюсть вперед и назад. Причем усилие мы делаем в обе стороны, по 30 раз. Затем то же самое мы делаем влево и вправо. Эти упражнения также являются отличной профилактикой апноэ. Рот приоткрыт, нижней челюстью делаем по 10-15 движений круговых в разные стороны, туда и обратно. Выполняем по 10-15 движений в разные стороны. Упираем язык в верхнее небо до чувства усталости и, удерживая язык в том же положении, оттягиваем вниз нижнюю челюсть. Возвращаем обратно. Делаем так 20-30 раз. Кончик языка все время давит в небо. С закрытым ртом оттягиваем язык внутрь горла с силой. Корень языка как будто проваливается. Округлите небо и удерживайте 10-15 секунд. Ну что, попробовали? Надеюсь, что у вас все получилось. Проследите, после хотя бы недели упражнений вы уже отметите, что упала интенсивность вашего храпа, а через месяц вообще перестанете храпеть. А с вами была я, Елена Чернявская. Если вы еще не подписаны на мой канал, сделайте это прямо сейчас. А еще больше интересных видео и постов вы можете найти в моем инстаграм Линэль_я. Всем пока!